Всем привет! И сегодня мы будем играть, взрывать динамит. И посмотрим, насколько будет большой взрыв. Это первая башня, потом вы увидите все другие. Да, и погнали взрывать. Я взорвала. Я тоже. Ой! Посмотрим, насколько он... Ну, он не такой. Но нормальный. Да. Теперь мы летим ко второй башне. Тут ведьма. Привет, ведьма. Давайте ее подожжем. Подождите, я хочу ведьму поджечь. Подожгла. Эй, тушись, огонь, тушись! Так, ничего. Может быть, вы чуть-чуть увидели про ту башенку, самую последнюю, но не знаю. Раз, два, три. Подожди. Маша... Итак, ребят, произошли небольшие технические неполадочки. У нас вышла реклама, и динамит мы подошли, и он взорвался. Мы построили еще одну башню. Да, и давайте раз, два, три. Ой, я прям в эту яму. Да, молодец. Ну вот, взрыв. Ну, мне кажется, там я был ничего лучший. Не видела. Ну, ладно. Так, летим в следующий. Она... Так, ребята, вот это вот башня вот такая вот. Продолжаем. Угу. Раз, два, три. Все улетаю. Ну, вот такой вот взрыв. Ну, нормальный. Да. Теперь погнали к другой башне. Где она тут? Я забыла. Вот здесь на вот горе. она. Где? Вот эта башня. Раз, два, три. Ну что ж, какой же взрыв будет? Уи! Я подлетела. Ух ты. Ну, он разлетается. Да. Разлетается. Ну, погнали в предпоследний. Это так, 3. 3 на 3. Да, 3 на 3. Давайте повыше сделаем. Ну, ладно, окей. Все. Раз. Два. Давайте. Раз, два, три. Если я улетаю, ух ты! Меня по текстуру провалило. А нет, все нормально. Ух ты, нифига себе взрыв. И последняя вот башенка. Это уже серьезно. Да. Продолжаем. Угу. Вот эта башня. Вы можете оценить ее размеры. Она самая большая в высоту. 127 блоков в высоту. 128. Ой, 128. Тупая немного. Максимальное количество блоков в крафтсмане. Да, вот, смотрите. Сейчас, подождите. Вот, максимальная. В высоте 128 блоков. Раз, два, три. Ой. Надо чуть-чуть немного вот сюда вот. Не надо ломать. Ну ладно. Подождите, стойте. 2, 3. И сейчас мы как подлетим. Меня лагает. Немножечко. Да, немножечко. О. Вай, мама, что это? Смотрите, как много. Ага. Вай, мама, что это? Давайте построим еще башню. Что это? Давайте еще построим башню. Курицу задела. Бедная курочка. Назовем ее. Не знаю, как назовем. Мистер Кря. Мистер Утяшева. Ладно, ребята. Всем пока. Вот такой коротенький ролик. Всем пока-пока. Что? Я сейчас микрофон съем. Это надо было сюда вставить. Всем где-то. Пока!